Печальные новости, я одинок. Мой вид на грани вымирания. И я не видел себе подобную самку уже сотни лет. А как тебе это? Привет, миллионок, мой лишайник, твой паяльник. Спятила она совсем другого подвида. Она такая непривлекательная. Через 1,5 года. Не думал, что доживу до момента, когда снова увижу это дерево. И где же твоя дама-черепаха, Хьюберт? Дама кто? Вот же она! Я нашел ее после стольких лет. Поехали! Что, черт подери, ты творишь? Что? Я берегла себя сотни лет, и вот как ты мне отплатил? Кто эта твердопанцирная мымра?